едем на Кудыкину гору Не очень воровать огромная помидоры. Мы успели! Нам рассказали, что там концерты проходят. Мы идем водить хороводы. Вот он, самый большой хоровод, который я видела в жизни. А, нифига себе! Всем привет! Мы нашей огромной компанией едем на Кудыкину гору Не очень воровать огромная помидоры. Это ты просто сзади не сидишь, ты огромная. Лёша, Тёма, мама, я, Даша, Лиза. Вот такой наш состав, и мы мчим на Кудыкину гору. Шаштав. Взрослые тусовки — это когда, короче, у тебя очень много времени занимают дела, и ты объединяешь друзей и родственников, чтобы съездить отдохнуть. Отмечаем Масленицу. Да, мы приехали на Кудыкину гору. Тут вот парковка сзади нас. Мы решили припарковаться, где первое место увидели. Решили не подъезжать ближе. Тут все равно идти на самом деле 2 секундочки. Ехали в районе часа 20, часа 15. Ну и добрались. Наконец. Я здесь первый раз. Только видела на фотографиях, на картинках. Планировала здесь на самом деле отметить день рождения как-то. В далеком 20-21 году. Но вот только в 25-м я сюда добралась. Лёш, мне кажется, вот отсюда дым шел. Да, вот отсюда. Мы просто с Лёшей думали, откуда шел дым. Он говорит, да чучело уже 100% сожгли. Я говорю, да нет, это блинчики 100%. По-моему, я выиграла. Да. Лёша крутой рюкзак. А, к дракону! Мы успели! Там надо будет поймать таймер. Да, конечно. Смотрите, она вся в записочках, видите? Вау, да, да. Мы идем к верблюдику. Вот такая здесь красота, посмотрите, можно на тюбингах кататься. Мне кажется, тут тюбинги именно арендованы. Видишь, тут все рыжие именно тюбинги. Нет, где-то есть. Знаешь, что вот это означает? Нет, что? Его типа Победа. елкой кормить или что? Два горба. Это нам. Пони на зеркало. Не, это ослик. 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 Это ослик. И, Он ест траву в перемешку со своими а там какашками. альпака. Альпака. Даша. Это я. Коняшка. Какой он добротненький, вообще класс. Кормят хорошо. Она к нам подошла. Ну, Она, наверное, привет. не Если да. вас Без еды нет, просить. Она плюнет. Плюнет, наверное, да. Назад. Лама или альпака? Красавица такая. Альпака. Мне тоже так Лам, кажется. по-моему, 1 год, если я не ошибаюсь. А вон поняшка. Или разве не 1 год лам? Не знаю, мне кажется, они все обе без горба. Просто альпака пушистее, лама кудрявее как будто. Но я не уверена. Она такая, как вот с завитушками. Как овечка, грубо говоря, шерсть. Но только по длине. Пишите внизу в комментариях, как выглядит альпака, в чем отличие. Повесили платочек вот сейчас за какой-нибудь и сушки, очень мило. Ой, класс! Это, кстати, очень крутой аксессуар. Да. Знаете, все, тренд — это лето. Зато весело. У него такая шкура. Да. Верблюжье дело, У нас тоже парк верблюжий. Привет, красавец. Такие у нее бело-черные ноздри. Скажи, покорми меня, дуреха. Скажи, я работаю только за еду. Не Правильно. Все. Пойдемте. Пойдем. Пойдемте, все. Ну да, у него шерсть. Сзади нас крутая дверь. Строение. Нам рассказали, что там концерты проходят. Это такой театрик. Но мы опоздали на все, поэтому успели только на сожжение пугала. Прям вовремя. Пугало. Пугала.
Ну, красиво. Там много Блин, людей. все-таки не Горыныч будет поджигать. Блин, а я думала, Горыныч реально будет поджигать, она будет гореть. Да? Да. Такая дискотека. Василий Михайлович поет. Вакуленко, собственной персоной. Мы идем водить хороводы. Вон туда. Вот туда мы идем. Нам туда надо. Лиза приехала сюда ради блинчиков. Все блинчики закончились. В траке. У нас есть то, что есть с собой все. Здравствуйте. Мы на хороводы идем водить. Здравствуйте, уважаемые подписчики. Мы не идем на хоровод. Мы идем на хоровод. Погнали. Да, нам нужно встать вот прям вот так. Мы идем в хоровод. Да, я снимаю. Держи ребенка. Хоровод. Хоровод большой. Самый большой хоровод, который я видела в жизни. О, куда? Какой ручеек? Что придумали? Какой ручеек? А, нифига себе! ручеек. Вот это да. Так, ребята, давайте все ближе к нам, ближе к нам. Гости Кудыкиной горы. Все к нам. Вот такие вот у нас вечеринки. Мы решили правильно сделать, что сначала поводили хороводы, ручеечки, а теперь идем Горынычу фоткаться. Вот такой вот красивый, с черным ртом. Ехали, машем. Покружитесь все, покружитесь. У-у-у, класс! Тот самый рэп-гад. Ну, разогрев там, да, тусовка там, это очень круто. Навсегда!
Наши мальчики, девочки. Кудыкина гора навсегда. Поднимите руки, ребята, кто впервые приехал на Кудыкину гору. Кто еще ни разу здесь не был? Я не была здесь, первый раз. Планируйте возвращаться постоянно, потому что это реально сказочное место. Да. Здесь же как сказано, Опять на этом же месте. Поем дальше. Окаянные. Ой, да! Очень длинные. Да. Ой, да! Дальше вы знаете. Ты с такими движениями поосторожнее будь. А, Ванюня! Поем. Да, я уже чувствую, он уже потихонечку просыпается. Одна голова точно проснулась. У него еще есть две. Так что, сначала Горыныч все-таки? Не знаю. Я не знаю, мне сказали так. Так, сейчас мы будем жечь чучело. Ну не мы, кто-то будет, мы будем просто смотреть. Уже первый полив был совершен. Еще мы поняли, что это все, это шторы старые, посмотрите. Как вы думаете, здесь записочки с пожеланиями или с чем-то плохим? Вот мы не знаем. Пишите внизу в комментариях. А тут вот жест дисплей. Прыгаем. Все. Даша кайфует. Даша хотела на чайную вечеринку. Ну, в чайную, на вечеринку, в кофейню или в чайную. Да. Утренняя вечеринка, утренний клуб. Ночью я сплю. Нет, сначала будут эту жечь, Я сказали. не знаю, сказали, что Горыныч через 2 минуты, а это непонятно. Про нее ничего не говорили. Двигаемся. Ровно минута. До чего? До чего? Минута, до чего? Пойдёмте поближе. Вставай! Пошли. Доброе утро, Горыныч! Дайте шума! Кудыкина гора, пошумим, поприветствуем Горыныча! Горыныч, доброе утро тебе, дорогой! Ассаламу алейкум! А теперь, дорогие друзья, настало время жечь на Паблу! Гори, ясно, что вы не погасла. Класс! Тепленько от нее прям. Мы не погасли. Что
Ой, как горячо. Очки сожгли лицо. Прям как будто перед мангалом. Да, прям очень жарко. Ура! Аккуратнее, девушка, аккуратнее. А вот наш хороводик. Хоровод распался. Так, пугало сожгли, дракон снова извергается. Время 18:00, а сейчас смотрите, как светло. Чего? 18:00, а светло очень. А, ну да. Прям Так очень. в Ростове тоже 6 уже светло. Нифига себе от него дым какой. Блин, Дракарис не крикнул, ну все. Хайпа не будет. Хватает динамиков, как это звучит. Очень. Да, Надо в кафе занимать места. Что думаем? да. Возможно. А мы пойдем? Мы отправили наших ребятушек бежать. Вот идут. Вот очередь. Вот мы бежим. А вот наши бегут. Опа, Тёма взбирается, Лёша тоже. Кто первый? А девочки просто топают. Девочки начали, да, девочки. Да? Сейчас все закажем, покушаем и поедем. Масленичек, отвечаем дальше. Ну весело, весело. Как тебе вообще? Очень понравилось. Мне тоже. Прям Это весело. масличный день выдался отлично. Да, здорово, очень много Люблю людей. русские праздники, вообще люблю Да, праздники. да. Хороводы поводили, чучело пошли. Ну, в общем, все сделали как надо. Но это, кстати, мое первое масленица, хочу сказать. Правда? А что ты до этого делала? Ничего. Ты в прошлом году ездила, типа, к тёще на блины, что-то у вас был такой, нет? Не, ну блины-то понятно, но вот чтобы такой вот с народом, блинчики там, пугало жечь, я такое не видела. Мама ездила, а я нет. Ну, это, кстати, того стоит, это прям весело. Это правда. Супер. Всем рекомендую попробовать хотя бы раз. Можем, кстати, понизу прийти? Что можем? Вот внизу пойти, где ребята шли. Пошли? Как будто тут быстрее. Ну, как-то не хочется, знаешь, я бы лучше пошла. Ну, пошли. Мы-то не спешим. Ну да. Мы-то не спешим никуда. Это мальчики. Разгончика. Давай. Опа. Так, как вам? Отлично. Понравилось? Водка классная и прям вообще. А вы были же, да, до этого с Лизой? Да, очень-очень давно. А, в прошлом году не ездили? Не-не. Ты пугало жгла. Ну, не здесь. Мы были в этом, где на роликах катались. Мы были, вот этого еще ничего не было. Да не здесь, на Масленицу. Вы же были в прошлом году? Мы были, где ролики, мы на роликах там катались. Ну, правильно, мы были. И как, вот отличается чем-то или Да, плюс-минус хотя одно бы и то же? блинчики бесплатные были. Человек, который приехал ради блинчиков. Блинчиков не осталось. Посмотрите, тут магазинчик какой есть. Ой, как классный мерч. Какая красота. Даша тоже тут залипает. Наклеечки. Наклеечки. Это что такое? Настольная игра куды? Ой, а помидор это что такое? Боже, это как Декор, но сильнее было. Вот, Юлия Уваркина, хозяйка горы. Класс. Попросение предъявить, Ой. положите книгу на место. Вау, вот это. Очень Открой, откроешь? Да, сейчас. Русская культура. Вот это Например, да. вот. Ну, красиво. Ее прям полистать, почитать. Важно. Царская свадьба на Руси. Ой, Вау. прикольно. А вот это интересно, что какой-то аленький цветочек, и какой-то толстый для аленького цветочка. Это американский, кстати, по-моему. Похоже, да. Это А, это тоже итальянское. что-то не на русском. Да. Это похоже на русский, кстати. Такой древнерусский. Древнерусский, да. Это все тоже на древнерусском. Увы, мы его не знаем. Не, ну буква похожа. Если- Пошли бабе навстречу медведь своими зубами ухватил ее толстыми лапами, спросил, есть ли тетка
Куча, ну, короче, да, товарищи, папа, это что-то вот тут. Класс, вот так вот. здорово. Знаем, получается. Ну да. Смотри, животное Рубель. натуральную величину. Ой, это порвано. Тигра. Вау. Я не думаю, что он меньше. Самая большая кошка на планете. Может, пойдем, говорим, зайка, ты иди к мальчику, будешь там стоять. Шапки топ. Да, как все вместе. И это очень приятное. Да. Там очень хороший. Свечка? Вау. Не увидела. 5500. Классно. Это тоже свечка? Пойдем. А это типа сердце? Вот наши спортсмены или интеллектуалы. Сидят. Плейбои. Филантропы. Так, мы пришли в ресторан, и посмотрите, какой поднос нам принесли. Огроменный. Даша взяла какой-то муссовый торт фирменный, называется гарниш. Да, правда, вкусненький такой. И мы разливаем чай домашний. Еще взяли зефир, который я делала. Вау, это что такое? Это холодец, скорее всего. Моя болоньеза. Надо было сэндвич брать, Я чувствую просто. Я украду. Сэндвич и холодец. Твоё. Это одно из лучших. Ничего себе, какой красивый. Из оленины. Холодец из оленины. Холодец из оленины. Я взяла Лизе Олеговне блинчик. Я тебе блинчик взяла. Класс? Не зря приехала? Что-то маршал. И сейчас говорю. Да. Сейчас Жене говорю. Ой, аккуратно, Имба. ступенька. Скорее всего, да. Так, мы покушали. Ступенька. И ступенька. Так, мы покушали. Было нормально. Не могу сказать, что очень вкусно, но было просто нормально. Я знаю, что у меня бывает Было вкусно? Я просто... Лизин ромашковый чай с фикс-прайс за 37 рублей, 10 из 10. Нет, ну прайс неплохой, но я что-то конкретное пока что выделить, к сожалению, не могу. Холодец. Я не ела его, потому что он из оленины, а я не за истребление оленей. Вот, мы покушали, в общем, едем сейчас домой, все потихонечку начинает сворачиваться, закрываться, люди уезжают. Мы тоже уезжаем. Было классно, было очень весело. Всем рекомендую хотя бы раз в жизни побывать на Масленице. Приезжайте на Кудыкину гору, воровать помидоры. В принципе, как мы вам маршрут уже показали. Что делать, тоже показали. Мне подсветочку включили, чтобы виднее было. Вот. В общем, здесь хорошо. Смотрите, как много машин. Чардж. Мы решили снять с дерева вот такую штуку на память. Поможем всем. Она еще, наверное, может начать скрипеть, если громче. Ладно, я что-то прям ее недооценил. 12,5. Ну, это из старого, короче, делали. Ну, класс. Это то же самое, наверное. Взяли. Покажи, мам. Лиз. 4 штуки взяли. Надеюсь, нас не поругают. Если что, извините. Мы можем привезти обратно когда-нибудь. Или помочь сделать новое.